Во имя Христова мы собраны снова, чтобы выслушать Слово и славу воспеть. Тому, кто нас знает и в нас обитает, тот грешно спасает, сам смог умереть. Здесь знает Иисуса, здесь любит Иисуса, здесь славит Иисуса, здесь Божий народ. Тут вечность дорога, и пусть нас немного, но мы верим в Бога, и Он в нас живет. И церковь живая, Христа воспевает, Дух к небу взлетает, и к свире твердо плоть. Наш благословенный, необыкновенный, во всем совершенный Господь. Воскресенье наступает, школа двери открывает, приглашая всех детей, приходите поскорей. Благодарю Иисуса за то, что с детских лет тебя я знаю, что ты Бог любящий, святой, а мы семья твоя родная. За маму, папу, всех родных благодарю тебя, Создатель, благодарю, что нас от них ты не оставишь, благодатель. Я к небу сердцем стремлюсь, чтоб слышал ты благодарение. Люблю тебя, мой Иисус, тебе мой свет и озарение. Благодарю, Иисус, тебя, что ты мой Бог и мой Спаситель. Благодарю, что ты, любя, ждешь в небесной обители. Если хочешь знать, кто звезды поместил на свой небес, если хочешь знать, кто создал землю, море, речку, лес, школу нашу посещай, книгу Библии читай. Если хочешь научиться, как с друзьями дружно жить, как прощать и как мириться, как игрушки поделить, школу нашу посещай, с нами Библию читай. Мне папа в Библии читал, что есть небесный город. Его Господь сам основал, в нем нет греха и горя. В нем нет болезни, ночи нет, сам Бог и солнце града. Его сияние, чудный свет для жителей награда. Ничто не чистое, только рад, никак войти не может, и красоту его выше брат. Бог в жемчуге умножить. Спасенные народы там во свете Божьем ходят. Сам Бог его священный храм, все от него исходит. Туда войдет лишь только тот, кто верит в Бога свято. Безбожник город не войдет, сам в этом виноват он. Я так хочу в град святой, где радости так много. Тропинка веры золотой, прийти в объятия Богу. Аминь.